Скрипят суставы и ноет спина? Не спешите ставить на себе крест. Есть способ вернуть им молодость, если взяться за корень проблемы и восстановить драгоценную суставную жидкость. Задумались ли вы, что уже к 45 годам гиалуроновой кислоты, главного амортизатора наших суставов, падает почти наполовину? А ведь это ключевой элемент для их безупречной работы. И самый эффективный и проверенный путь восполнить ее запасы– это принимать ее внутрь. Интересуетесь узнать, как гиалуронка действительно работает, где ее искать и как грамотно принимать? Пишите тогда в комментариях «хочу», и я с радостью поделюсь с вами всей информацией.